Какой кашель самый опасный? Давайте поговорим о кашле. Что же такое кашель? Кашель – это рефлекторный акт, который способствует очищению бронхов от слизи. Кашель не может быть опасным или не опасным. Кашель есть защита организма для того, чтобы очистить дыхательные пути. Поэтому, когда человек болеет бронхитом, трахеитом, воспалением легких, у него на фоне заболевания вырабатывается большое количество мокроты. И для того, чтобы очистить дыхательные пути от собравшейся мокроты, а на ней скопившихся вирусов или бактерий, организм выработал вот такой защитный механизм – кашель. Делается глубокий вдох, и мощный толчок диафрагмы заставляет сокращаться дыхательную мускулатуру, и вместе с этим действием из дыхательных путей, из бронхов выделяется слизистое или слизисто-гнойное содержимое, которое образовалось в результате какого-либо бронхолегочного заболевания. Но нужно сказать, что кашель не всегда сопутствует только заболеванию легких. Мы часто встречаем кашель при патологии сердечно-сосудистой системы. Кашель может быть проявлением реакции на прием различных лекарственных препаратов. Кашель может быть спровоцирован не только хроническими заболеваниями легких, такие как бронхит, бронхиальная астма, пневмония, трахеит, но может быть и фактором, определяющим наличие более грозной проблемы в легких, такие как рак легких. Если говорить о том, какой кашель страшный, тот кашель, который сопровождается выделением гнойной мокроты, это говорит о том, что у нас проблема глубокая, что у нас имеет место бактериальное инфицирование дыхательных путей. Кашель, если сопровождается выделением мокроты с кровью, с прожилками крови, о чем это может говорить? О том, что, возможно, у пациента есть открытая форма туберкулеза, или же пациент болеет раком легких. Возможен кашель с кровью проявляться и на фоне гипертонического криза, когда на фоне тяжелого повышения артериального давления лопаются мельчайшие капилляры, кровь попадает в дыхательные пути и вместе с мокротой выделяется. То есть в каждом случае кашель есть настораживающим фактором о том, что что-то происходит не так. Что-то нужно с этой проблемой делать, поэтому если есть кашель, который беспокоит пациента, нужно в обязательном порядке обращаться к лечащему врачу, к терапевту, к кардиологу, к пульмонологу, в зависимости уже как определится данная проблема.